Добрый день, дорогие друзья! Я вас приветствую на своем канале. С вами, как всегда, Енона. И сегодня я хочу дать для вас полезную информацию, которая будет касаться новолуния, которое произойдет у нас 6 июня 2024 года. И мы рассмотрим информацию, которая касается всех знаков зодиака. А также я вам даю рекомендацию: смотрите не только информацию для себя по своему знаку зодиака, но еще и по своему асценденту. Для тех, кого интересует составление натальной карты и соляра, пишите мне в личные сообщения. Все мои координаты указаны в описании под каждым видео. Итак, 6 июня у нас произойдет новолуние в Близнецах. Новолуние это будет очень сильно гармоничное, потому что будет происходить соединение с Венерой. А Венера вообще в Близнецах у нас имеет такое положение родства и дружбы. Поэтому в этот момент вы можете получать какие-то для себя хорошие новости и какие-то для себя получать гармоничные связи. Вообще у нас Близнецы это такой знак очень коммуникационный, да, это знак общения, он очень подвижный, он очень отрывистый. Поэтому в этот период вам будет легко заводить контакты, либо договариваться о чем-либо. И любая информация вам будет приносить либо удовольствие, либо прибыль. У нас Близнецы это все-таки воздушный знак, и все, что вы будете начинать, нужно начинать обязательно с легким сердцем и с приподнятым настроением. Да? То есть не нужно долго раздумывать, если вам что-то не приносит удовольствия, значит не нужно вам этим заниматься. Здесь еще очень важный момент, что в новолуние мы всегда что-то начинаем. Но не нужно это делать в само новолуние, потому что немножко нужно, чтобы энергия раскрутилась и немножко окрепла. Поэтому именно лунный месяц, он должен у нас набраться сил. Поэтому лучше всего начинать где-то с 8 июня. Особенно какие-то новые дела, там, которые вы ставите для себя, какие-то новые цели. Ну, в общем, это любые вопросы, которые связаны с вашим каким-то ростом. Да? Это все, что касается там, проводить сделки, либо, допустим, идти на какое-либо обучение. Ну, конечно же, новолуние у нас проиграется лучше всего у воздушных знаков, да, и, конечно же, больше всего его почувствуют Близнецы. Здесь будет для вас важно то, что оно будет у вас происходить в первом доме, а у нас всегда это темы личной жизни, это темы нашей самореализации. У вас могут быть новые начинания, у вас могут быть новые какие-то повороты в жизни, но в любом случае для вас это все пройдет со знаком плюс. Могут появиться новые чувства, могут появиться новые отношения. В этот период очень хорошо вам проходить собеседование, либо заводить какие-то полезные знакомства. Вы где бы вы ни оказались в этот период, вы на всех будете производить хорошее впечатление. Весы. У вас это новолуние будет проигрываться в 9 доме, да, и для вас это либо новое образование, либо новые знания, либо повышение квалификации, либо какие-то новые возможности в расширении ваших границ, либо, допустим, вы будете в этот период приобретать путевку на отдых или приобретать билеты туда, куда вы поедете или полетите. Да? Если вы, допустим, сейчас ведете, занимаетесь какими-то юридическими вопросами, либо юридическими документами, да, то у вас получение, достижение какого-то хорошего в этом плане результата. Да? Кто-то, возможно, в этот период начнет свои услуги рекламировать, а кто-то из весов у нас начнет и преподавать. Да? У вас могут появиться какие-то новые партнеры, которые будут находиться в других государствах, да? Либо у вас могут в этот момент появиться какие-то долгосрочные контракты с иностранными партнерами. Да? И вы можете взглянуть на какие-то новые знакомства с другого угла. Эти новые знакомства с новыми людьми, они вам могут принести какую-то выгоду в работе. Водолеи, у вас новолуние будет происходить в 5 доме гороскопа. И, соответственно, здесь могут быть какие-то новости у ваших детей, либо что-то новое произойдет у ваших детей. Ну, допустим, там беременность у вашей дочери, да, или там уже рождение ребенка, да, большая вероятность каких-то, возможно, семейных праздников, там, где вы будете встречаться с вашими детьми, если они у вас взрослые, изменения какие-то в жизни ваших детей, но они будут прям значимые, да. И у кого-то могут из водолеев проиграться неожиданная влюбленность, либо какие-то новые повороты в уже имеющихся отношениях, либо, допустим, вы начнете заниматься своим хобби, либо там творчеством, или у вас будут какие-то авторские начинания. Да? Кто-то может в этот период отправиться на отдых и в то место, в котором вы уже, скорее всего, были и не один раз.
Немножко напряженно пройдет это новолуние у Дев, поэтому здесь особенно заденет тех, у кого день рождения с 8 по 10 сентября. У вас ситуация будет касаться каких-то наивысших достижений, да, потому что все-таки 10-й дом – это дом статуса, это дом профессионализма, поэтому вы можете достать приблизительно до потолка рукой или наоборот взять и в этот период сменить главную цель своей жизни, да, то есть либо может какая-то появиться новая перед вами задача, в которую нужно будет вкладываться, да, или какая-то новая возможность. У кого-то будет здесь смена деятельности, либо вы получите какие-то новости в профессиональном плане, либо вы можете получить какую-то новую должность, причем совершенно неожиданно. Но не забываем, что вам к этому нужно, потому что здесь идет все-таки немножко напряжение, что вам нужно будет приложить здесь усилия, да. Но напряжение это не всегда плохо, и нужно к этому правильно всегда относиться. Дальше стрельцы. У стрельцов у нас новолуние будет происходить в 7-м доме гороскопа. Да? Это все, что касается партнерских отношений, касается официальных контрактов, официальных договоров, клиентов, конкурентов. Здесь вы можете какие-то для себя новые связи найти, либо какие-то подписывать выгодные контракты, либо неожиданно решить вопросы с какими-то важными документами, договорами, клиентами, партнерами, да, а также у вас могут быть какие-то новые знакомства, которые в последующем вам могут пойти только в плюс. Следующее – это рыбки. У вас новолуние будет происходить в 4-м доме вашего гороскопа, поэтому у вас здесь будут какие-то новые ситуации в семье, с членами вашей семьи, с вашими родственниками или, знаете, так, связано с местом вашего проживания, да, то есть, какие-то бытовые темы могут всплыть на поверхность, которые нужно будет решить, какие-то вопросы, но от вас это может потребовать дополнительной энергии, да, и, соответственно, сюда нужно будет вложение, именно силы ваши вложить. Может, вам даже придется по-новому взглянуть на свою зону комфорта. Возможно, нужно будет выйти из нее, но это будет очень полезно для вас, потому что здесь может произойти ситуация, потому что открытие новых шансов и новых дорог. Да, также может обновиться состав вашей семьи, либо кто-то, может быть, в этот период будет менять фамилию. Да, то есть и также могут возникнуть какие-то ситуации с финансами. Кто-то решит в этот момент приобретать недвижимость, да, или, допустим, кто-то в этот момент решит переезжать на какую-то новую территорию, а кто-то займется ремонтом. Так, у вас новолуние будет проходить в 11-м доме гороскопа, и к вашему Солнцу будет еще давать аспект от новолуния очень хороший, да, поэтому вы можете начинать какие-то новые онлайн-проекты, вы можете вокруг себя собирать своих единомышленников, либо у вас может начаться какое-то дистанционное обучение, либо вы можете в этот период завести какие-то новые дружеские знакомства, да, у кого-то, возможно, появится новый коллектив, у кого-то из львов появится новая мечта, новые планы, новые возможности. Для вас это очень благоприятное новолуние, поэтому не упустите такую энергию. Овны, у вас будет новолуние происходить в 3-м доме вашего гороскопа, и здесь у вас это будет связано с новым обучением. Либо вы решите купить для себя новый автомобиль, или у вас будет решаться какой-то вопрос с документами, либо вы в этот период будете совершать какую-то важную сделку. У некоторых может быть в вашем близком окружении появиться какой-то новый человек, да, или, допустим, вы можете узнать, что у вас какой-то появился там новый родственник. В любом случае новые знакомства и новые связи вам будут приносить стабильность и развитие. Тельцы, у вас здесь будет 2-й дом вашего гороскопа, поэтому у вас все, что будет связано с финансовыми вопросами, новые заработки, новые источники дохода какие-то дополнительные, да, возможно, какая-то новая финансовая стратегия, по-новому вы будете свои расходы, доходы как-то корректировать, да, это может все быть достаточно спонтанно, но могут перед вами открыться какие-то новые возможности с решением ситуации, которая связана с вашими доходами. У раков новолуние пройдется по 12-му дому, поэтому здесь, может быть, появятся какие-то секреты, либо вы начнете заниматься каким-то творческим видом деятельности. Возможно, в какой-то определенный момент захочется уединиться, уйти в тень, уехать подальше от суеты, да, какое-то такое может быть эмоциональное выгорание у кого-то, появятся мысли об эмиграции, да. Вы можете больше в этот период быть наедине с собой, и здесь ситуация, которая может касаться того, что вам нужно просто
восстановить свою энергию. Да, это только пойдет вам в плюс, потому что, восстановив свою энергию, вы в любом случае для себя можете получить какие-то новые результаты. Но я не вижу, 12-й дом у нас часто еще является домом там, больниц, да, то есть когда, допустим, могут быть какие-то физические недомогания, но у вас здесь хорошая аспектация, соответственно, я думаю, что вся вот эта ситуация, она у вас не проиграется, а проиграется у вас только в плюс, да, поэтому я не вижу, что здесь у вас будет изоляция, которая связана с какими-то моментами у вас негативного характера, да, для вас здесь проиграется все только в каком-то таком плюсовом положении, плюсовом значении. Поэтому здесь не стоит бояться. Энергия новолуния нужно всегда правильно пользоваться, поэтому на это стоит обратить внимание. Козероги, у вас 6-й дом вашего гороскопа, поэтому у вас может быть какой-то новый этап в работе, либо вам предложат новую работу, либо у вашей семьи может появиться новый питомец, или вы начнете заботиться о ком-то. Также могут возникнуть новые какие-то ситуации по здоровью, когда вы там будете рассматривать для себя какой-то новый режим, вводить в свою жизнь новые привычки, либо там устанавливать какой-то новый рацион питания. Если с рабочей точки зрения, то здесь возможны командировки, отчеты, общение в коллективе с вашими коллегами и какие-то приятные новости. И наши дорогие скорпионы, у вас пройдет новолуние по 8-му дому, поэтому, возможно, вы захотите заняться или открыть какой-то новый бизнес, или заняться новым видом деятельности в бизнесе, или, допустим, здесь, возможно, вы решите взять кредит, или у вас может появиться новый партнер, или, допустим, вы решите куда-то инвестировать деньги в этот промежуток времени, или кто-то неожиданно может получить какие-то госвыплаты, кто-то получит алименты. В сфере работы будьте аккуратны, потому что могут быть какие-то проверки от таких вот инстанций, да, вышестоящих инстанций. Также у вас может быть повышенный такой ресурс именно в физическом плане, да, и может быть именно в финансовой плане. И у вашей второй половинки могут быть тоже какие-то изменения в заработках. Это основные энергии новолуния. Поэтому, дорогие мои, зная всю эту информацию, зная тот дом, зная, куда нужно обратить свой взор, вы можете правильно распределить свою энергию и воспользоваться таким благоприятным новолунием и воспользоваться им именно во благо для себя. Благодарю, дорогие мои, за ваше внимание, за то, что были со мной, за подписки, лайки, комментарии, добрые слова, личные обращения. Я вас благодарю и с вами прощаюсь. До скорых встреч на моем канале.